Амма ба'д, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. В исламе принято соблюдать правила поведения в любой ситуации, заложенные пророком Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И сегодня я хочу рассказать этика, адаб, чихание, как у всего важного дела по исламу есть свой этика, который желательно знать каждому верующему человеку. Также чихание, многие могут чихнуть не только в безлюдном месте, но и в обществе может человек чихнуть. И какие адаби он должен соблюдать в этих ситуациях. И когда мы слышали, кто-то чихнул, для нас что является желательным делать, так как чихание это является то, что Аллах любит. Есть хадис, где пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Инна Аллаха юхиббуль атаса», поистине Всевышний Аллах любит чихание. Следующий хадис, есть хадис для нее, Аль-Бухари в своем сборнике пишет, передает от Аби Хурайрата разиаллаху анху, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ида атаса ахадукум фалякуль альхамдулиллах, валякуль лаху ахуху ау сахибуху ярхамукаллах, фаида каля лаху ярхамукаллах, фалякуль яхдиякумуллаху ва юслих балякум». Когда чихает кто-то из вас, пусть скажет «Альхамдулиллах». И тот, кто рядом стоит или кто услышал его, пусть скажет «Ярхамукаллах», да помилует тебя Аллах. И пусть чихнувший, когда ему сказали уже «Ярхамукаллах», ответит ему «Ва яхдиякумуллах ва юслих балякум». Пусть Аллах наставит тебя, улучшит твои дела, улучшит твое намерение. Такой период этого дуа. Если, к примеру, я чихнул, является желательным для меня «Альхамдулиллах» после этого сказать. И когда после того, как я сказал «Альхамдулиллах», кто услышал это, для них является, чтобы они мне сказали «Ярхамукаллах». А потом я должен ответить им, делать им дуа «Ва яхдиякумуллах ва юслих балякум». Это дуа настолько важная дуа, потому что если я сказал «Альхамдулиллах», и вы мне сказали «Ярхамукаллах», да помилует тебя Аллах. Если из вас у кого-нибудь примет дуа, как же это будет хорошо. А когда вы мне сказали «Ярхамукаллах», я в ответ вам говорю «Ва яхдиякумуллах ва юслих балякум», да наставит тебя на правильный путь. Если мой дуа примет, как же и вам будет хорошо. Также Аль-Муслим в Аль-Бухари в своем сборнике пишет, от Анаса передает: возле пророка, саллаллаху алейхи вассаляма, чихнули двое. Одному пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, сказал «Ярхамукаллах», а другому не сказал. И тот, кому пророк не ответил, сказал: «О пророк Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям». Другой чихнул, и ты сказал ему: «Да помилует тебя Аллах, ярхамукаллах». Я тоже чихнул, а мне ты не сделал такое дуа. Почему ты мне не сделал, а почему ему сделал? И тогда посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи вассалям, он чихнул, и после этого он сказал «Альхамдулиллах», восхвалил Аллаха. А ты чихнул, ты после этого не сказал «Альхамдулиллах», из-за этого я тебе не сказал. Дай Аллах нам, чтобы мы оживляли эту сунну. Альхамдулиллахи раббил аламин.